Hello, it's me, Igor, and this is my futon today. This is natural, delicious on 1 week. This is cheese, sir, cheese and work, milk, plus milk, and cookies, and eggs, and milk, plus big dinner on 1 week, only just for a week. Forgot and plus halva and kozinak and cookie, plasma крошка, plasma крошка. This is what we get here. Forgot say and plus rice in this dinner. Big noise today on today. Yeah, this is my food on today. Yeah. Well, see ya. This was crazy Russian Igor. Well, see ya, Igor Petrovich. Like our love our you, my viewers, and not caught here. And I also love my haters, Evan. I love all because I am good. I'm not bad. I'm positive man. I love life. And all in life. And I love money. I have many interests. I love money and I have many interests. I like interest. Мне много интересно, я люблю много чего интересного, что меня жизнь не радует позитивный человек. I'm positive man. Well, yeah, it was yours. Yeah! I forgot to say, in this dinner also, honey milk. Yeah! Well, you see, now cookies here. Cookies now in dinner on my kitchen. I show you for you, and this is halva, rice, kozinak, and honel. Yeah, honel. This is my honel on today. Yeah, and I said that this is cookie. This is eggs. This is milk, hot milk kefir. And this is. Well, this is hot milk, cookies hot milk. Wait, eggs, plus eggs. This is my favorite cookies. Овсянка. Yeah. Had better. Well, this is eggs. Natural protein. Белок for do sport, for energy. Yeah. And of course, honey for energy, yeah! And of course, cookies for energy, yeah! Well, it was crazy Russian Igor Petrovich, yeah! Well, see you next time, maybe no, yeah! Thank you for watching. Thank you for watching me. For God's sake, this is cookies on fruit. Печенье овсяное на фруктозе. Without sugar. Yeah. Natural, delicious. Halva on fruit. Halva on fruit. With орехи. And with семечки щелк-щелк. Yeah.
and this is cookies, hot milk and fruit, and this is cookies, овсяные, and fruit, and this is cookies, what, with vitamin complex. Yeah. And this is eggs, and in my cold freezer, only ice food, ice is nice, natural. Chassis, творог, hot milk, yeah. It's kefir, Russian kefir, it's hot milk, густое молоко, тяжелое молоко, hot milk, kefir, and cheese, сыр, cheese, also cold, nice food, yeah, for energy, for boost, better sport results, for health, or our health of humans, yeah. This is what's a crazy, super crazy Russian, super really, yeah, super crazy people, no, super crazy human, even from Germany, yeah. Thank you for watching. I'm back from my old days, and now in 2011 year, back old retro Igor Petrovich, who remember him, his old retro videos, who remember, you remember me? And now I'm back, welcome back Igor Petrovich, see me, someone, huh, who remember me, all only veterans of YouTube, who remember me 10 years Латер, он как помнит мне 10 лет назад, когда я только начинал, вот таким был. И сейчас, хотя мне за 30, но я вернулся вот таким, каким был, потому что от самого себя не убежишь. Как старайся, я уже не раз могу, ну ладно, не надо, что от самого себя не обманешь, не изменишь, и от самого себя не убежишь, ну как ни старайся, но трогать мед свое рано или поздно, понятно, потому что ты такой, какой ты есть, корень твои изначально, так что ты себя особо не переделал, частично может поменяться интересно, но полностью тебя никак не изменишь, как не старайся. Как у меня покойная бабушка говорила, у меня тоже Мили, кстати, была из села. Мили, Эмеля, твоя неделя. Че ты опять мелишь, говорит, ты берешь. Вот так вот она позвонила, была Мили, понятно. А я такой жизнь, у меня тоже в деревне прожил. In my village, my grandmother say, you many speak about nothing. Примерно так перевел. Игорь, you sometimes speak many about nothing. Nothing. My grandmother was medic in working medicine. My grandmother from village. And she was job work in medicine. She was a medic, good medic. I was like love here. And she love me when was life. I live many year in village with my grandmother and grandfather. Now both there. Well, it's like we all will be die in future. Remember about me. Remember about my birth. Remember about my words. What said Igor Petrovich? Remember words from Igor Petrovich. He genius. Remember about him. He philosopher. I philosopher. And think many things. Things about all about life. Итаки. And author. Chemio or life. You understand me? Я сегодня успешно сдал экзамены на работе по технике безопасности. Видите, не стал вопросов и передал.
Все сегодня знали, я их вравлась, как смотрится, вижу в моей жизни. В предыдущем видео здесь лежали вопросы, я сверно готовился к делу. И сегодня на позитиве, видимо, вот что дало повод для такого позитивного снова диалога и разговоров, эмоций, мыслей. И вот сегодня отметить решил пакеты, он нам покупал получки. Как раз недавно получку, ну, в предыдущем видео. Вот позволил себе сегодня сказать. Меня, знаете, как это называется? Праздник живота, я так называю. Праздник живота, да. Уже, да, стример я не подаюсь, потому что это не мое. Пытался раз, никто вообще не смотрел, но сейчас, тогда еще только развивалось, когда мне это не зашло, понятно, ну, вот все-таки вот коротенький видео, это мое. В свое время, не знаю, что записал, когда мне свободно быстренько выложил, все, и дальше продолжать заниматься делами в пиаре или виртуале. А стримерам, да, могут, конечно, советы посоветовать. Начни с ними. Ну, пока я думаю еще, может, когда-нибудь, кто будет все равно смотреть, я скучный на самом деле. Это вот сегодня на позитиве, у меня редко когда настроение бывает. После работы сдал экзамены, все, такое вот видео позитивное вышло. Редко когда такое. А так, видите же, какой у меня, я меланхолик по натуре. И мало кто таких смотрит. Не надо драйв, жесть или как там, движуху, говорится, с настроением, чтобы люди были. Больше, ну, такие же все видео и стримеров, и больше любят. Мало кто любит таких вот задумчивых людей, вот как я. Сейчас даже могу уже перейти на то, что многим не нравится. На размышления уже начал переходить. Все, надо заканчивать на этом. Чтобы не приросло опять в уныние. Для меня и так данный продукт питания, который я приобрел недавно, сейчас показывал, подаривал. И так редко это дворника, курьера, который получает 10 тысяч зарплат. Не разгуляешься, да и кто сейчас особо такие продукты питания не ест. А перешел на правильное полезное питание, на менее вредное отказался. Гречку ем, да, кисломолочку, творог позволяю себе. Все. Вот это для меня редкость, то, что вы сегодня увидели, поэтому решил обозреть данное время. Да еще и не это, денег вообще мало. Держитесь, как говорится. Никто вообще в жизни никогда не донатил. Одна девушка всего донатила в жизни. Евгения зовут, никогда не забуду копейку. Я очень рад, хоть копейкам, все равно приятно было, говорит, от меня. Только просто от меня и улыбочкой. Я вот ему очень был рад и буду его поблагодарить всегда. Первый жизнь донат за 10 лет. Моих видео было. Рассмотрю этих стримеров. Они все полнеют, им донатят все больше, полнеют, только убивают их, поддерживают. Говорю, что донат. Я даже особо не расстраиваюсь, но если кто бы задонатил, то с нами был бы рад. Я озвучил бы в следующем видео, естественно, этого человека я бы не забыл. Все комментарии бы все прочел, но немало кто донатил денег. Никогда в жизни не знаю. Монетизация только подключен за просмотр вот эти данные видео. Кто смотрит, у меня раз в год всего набегает. $100, это кукол AdSense, кто знает, это партнерка на YouTube канале на моем сезоне. Но там от просмотра, мне мало просмотров, там, наверное, не жалуюсь, я уже привык так, всю жизнь это. И это за год набегает 100 рублей, это за год получается всего в год 5000, это если разделить 5-7 тысяч рублей, в месяц всего получается 200 рублей, где-то так 100. Меньше, наверное, даже не знаю, ну, в общем, не разгуляешься. Ну, я особо не жалую, просто для информации привел. Well, my foot bait me. For I yet hear I hear cookies plasma, cookies, hot milk, halwa, rahatukum, two types, cookies, овсяные, on fruits, not natural, not on sugar. Bioteoretic food. And this is my drink on today. This is my drink on today. Russian hot. Russian cold. Hard milk. Густое молоко. Кефир. Russian кефир. And Russian ряженка. Yeah. And cookies plasma. And honey, мед, and cheese, сыр, and cheese, творог, and rice. It's all. For good say, plus eggs, not natural protein, milk, white protein, white dinner, white cold, nice, big food, for energy, for better do sports, for be energy in all human
Ну. Body, body, no body, energy, for energy, for be energy in our human body. Yeah, I say right, I think. You understand me? America, say me. America, America, just answer me, just answer me. You understand me or no? Hey, it was crazy Russian. No, I'm not crazy, just a joke. I'm normal, I did so many times. Activate in my body option crazy crazy man or mad man or dumb man, but if talk true I'm absolutely normal human. Yeah, I think so. Maybe no, I not sure. Just for joke, just for kidding you, yeah, it's all special in our normal life and so many times sad life and so many times boring life, sadness, bothering and normal life. I not lie, I like positive and I do all for give in this life positive for you viewers and humans will be happy and positive. I do many for it. I want what all people will be happy and had good mood. It's my dream on which I work every day. Just all for you people, just all for you. Because I positive human, positive man, and I like all in our life. Many interested in our life. I many read in internet and not only in real life. And many read and I like life. Life is interested. Life is interested. Not this life is life. Life is life, but life is interested. And interested life in life. No. Life in life. Interested life in life. If you positive man, you understand me. So you must be always positive man, not be negative and ignore negative means you ignore negative news in stupid internet. Even you not have money, you can be happy if you positive man and life and love life and all in our. Only one life. We have only one life. You understand me? Only one life. One life. So we not must be sadness in our only one life. Because we will not have second other life. Just one life. You understand? So be happy and be positive man. Just life in all one life. You understand? Or no? Fuck you bitch nigger shit pizza shit. So I must go eat my food today. So see you all for all and
have a good day, it was yours. Not spend time on negative in your one life, only one life. Just positive. You understand me, guys? People, I am angel and give for you good mood. You must understand who I mean, who and you. I am angel from sky. I am good to earth for give for people's good mood. I true. I am from paradise. I am getting good. I am back from paradise on this earth. For give good mood for both her people. You understand me? I am good in my inside. Good man in my soul. Yes, I said all and I on today I think and must go yet for life. For be in energy. Energy it's all life. Energy need for life and be in good form and in good health. Need yet only natural food for being good in for head have good health and need sometimes do sport also for being good mood and have health. You understand me? Remember words from Igor Petrovich, remember please. And you will be and then you will be happy, freedom, and you will be have healed, and this means you will be happy and yes and good mood. I say true, I know, I have experience in it, in what I say. You understand me? Well, how I can't speak on English fully now. I even understand. I now can't speak. I now can speak 100%. I understand all now on English. I even don't understand when I got it, but I now I can speak on English almost perfect. Yes, it's perfect. Understand? I even now understand you, America, speaking English, not only reading English. You understand? I don't know what I speak on the video and with accent, Russian accent, but I do. Not perfect, not perfect, not ideal, but I do. Of course, I could not, what I not ideal. Speaking on English, in English, but I do. How I can? You understand? How I can? Just simple. I am just simple man in real life. You talk true. So on the end, I speak. How simple man? Simple man. Igor Petrovich, simple man. You understand me? Yeah, I think so. I think yes. Not so. No. I not care. If you understand me, well, it's your right, it's your option, I understand it, and it's normal, it's fine, it's not bad, and it's good, and so. I don't care about all, even about your likes, dislikes. About your subscribers, not subscribers, I am absolutely don't care about it because I am old man now and have many experience in our life and negative and positive experience and practice in our life was many negative and positive, so I don't care about subscribers, likes, dislikes.
I'm old man now. Me 3-5 year. Three, five year old. Yeah, old man. So I don't care about all, but I not like negative in comments. So not use negative on my video channel, or I will remove it and ban you. I'm warning you. It was first and last warning from me for you, my viewers, my dear viewers. I love you all, but not use negative on me. I love. Why I like only positive, because I positive, man. You understand? You understand me? I'm worthy. Attention. It's my first and last warning. So it's easy. If not interest, if I and my videos not interested for you, so just leave me alone. Just go near over my channel and my videos. Many in internet, many out here's video channel. Just go to him. I'm simple. I'm normal for it. I understand it. It's normal. I am old man now. I am understand all. And I easy simply for it all, for my mind. So it I am understand all. So I don't care about it. You understand? I saw easy simple man, but just not use bad words on my channel, video channel, please. I not like it. On me, I mean, only on me. If you will use bad words not on me, not on my person, then it's okay, but not on me. You understand? Not blame me, I mean. Not blame. I not like it. Blame not spam, not provoked me, not trolling me, not bullying me. I don't like it all. Only if good critical with Knowledge words with brain words, I mean wisdom words. Only if with wisdom words, without bad words, only constructive critic. It's too also okay, but not to use bad words. I'm not like it. Not hate. Bad haters. Only if good haters with normal wisdom critics. But I better like in life only positive man. It's normal. It's of course because I positive man in my soul inside me. Always. If you even see me in real life, what I say is sadness. But in my inside, in my soul, I positive man. Remember? В английском мне сложновато еще подбирать слова для каких-то конкретных понятий, определений терминов. Приходится выкручиваться, заменять, подбирать к теме, которыми знаком, которые знаешь.
if even sadness exterior, but positive interior, positive inside, and maybe sadness like in outside. Well, I bet in this. In this means option words, but I true say it. It's what I mean. It's true say for you what I mean. Well, it's hard, but I true. На русском бы это проще было сказать. Не важна оболочка, главное, что внутри. Более-менее подходящие по смыслу к той или иной ситуации. Ну, как-то так, ладно, все, жрачка, еда, то есть продукты питания уже готовы, чтобы не испортить, и больше 2 часов нельзя оставлять на воздухе открытом. Поэтому пойду-ка я их употреблять. Пока. Русскоязычным зрителям тоже всем спасибо за просмотр. С вами был Игорь. Сегодня было 21 февраля 2019 года. 21.02.2019. Это был Игорь и был его очередной обзор на его продукты питания, которые позволил себе с большой получки. И особенно отметить после того, как я удачно сдал сегодня экзамены. Не, экзамены были по технике безопасности по работе. Я их сдал удачно. Может, меня поздравить. Всем спасибо за просмотр, с вами был. И да, говорил все. Не буду же отрывать в позитиве, в негативе. Больше люблю, конечно, позитив, потому что там внутри позитивный человек. Хотя по внешнему виду, по мне этого не скажешь, но я меланхолик. Зато такой позитив больше люблю. Негатив, да, не люблю, потому что много пережил в жизни, уже 35 лет. Много повидал, больше хочу позитив. Теперь. Да, 2019 год, мне 35 лет, да. Когда снимаю данное видео. Ну, все, всем пока. В начале видео показывал огромное блюдо, да, в кастрюле в этой, то есть в тарелке в этой, или как она, да, чашка. Я это готовлю обычно на неделю, потому что когда готовить, ну, даже никогда после работы, когда возвращаешься. Наготовил на неделю, вот большой получки набрал, особенно когда. Так-то у меня только чукричка, получается, выходит, да, творог, кисломочка, особо готовить нечего. А так наготовил на неделю с большой получки, и хватит на неделю, можно ничего не готовить. Пришел, быстренько из холодильника, и хватает как раз на неделю, там, сыр и все, я же даты смотрю. Нет, сегодня там на неделю в закрытом упаковке хватает, вот. То же самое творог и длительного срока службы годности. Тоже больше даже за неделю, тот же кефир, все это перемешиваю, все готово. Просто достаешь уже, накладываешь, все готово. И не тратишь на это время. В этой подкрышкой, в упаковке, в холодильнике при нужной температуре это хранится неделю, нормально, ничего. Уже у меня это опыт больше 4 лет. Кстати, научился. Готовишь, все. Готовишь на неделю, все, быстренько. И не портится. Такая вот еда. Да, иногда теряет свои свойства полезные. Это особенно ты гречку наготовишь больше недели. Больше 2 она дней начинает терять. Но в основном, то, что там сыры, кисломолочка, хватает на неделю. Который там воздухом. Если меньше будет соприкасаться с воздухом, на 2 часа нельзя вообще оставлять. На открытом воздухе испортится. Поэтому вот сегодня уже, пока снимал даже видео, уже беспокоился, быстрее бы отснять, да, если снова в холодильник положить. Вот, тогда хватает на неделю, ничего не бывает, даже запах не появляется. После 5 дней начинает где-то появляться, ну там быстренько доедаешь 6-7 дней. Хватает на неделю ровно, вот так. А потом уже закупаешь обычно гречкой, каким-то молочкой, потому что денег уже не остается практически к концу месяца. Гречка, ее можно растянуть надолго вообще. Хватает там же поварочный пакетик, купил эту упаковку, 5 варочек, съел за день, за 2. 1-2 пакетика и пошел, посмотря сколько еще принимаешь порций. Не хватает, так можно нагреть, она недорого, 50 рублей стоит. Ну это я как выживатель, да, получить это получки, рассказывать свои опыты. Гречка и этот творог, и кефир, что я люблю. Ну гречку не съешь, немножко баночку меда небольшую взял. Ну как йод я большие взял, мне хватит, неделю на целую, литровую. А маленькую, 150 грамм или какой-то там, 250. И все, и добавляешь сушеную гречку, ну как-то совсем не съешь. С медом можно, но тоже не переборщить, но растягивать вот так вот. На тарелке укладываешь, там же порция, чтобы не больше 200 грамм, чтобы на печень не было нагрузки. Вот, ты все, ну, почитаешь информацию, все, это все, и чувствуешь себя, кайфуешь аж.
когда таким вот чуть-чуть поешь, потом после усталого, после рабочего дня, поешь, прям кайфуешь, потому что я на работе вообще ничего не... Поешь, позанимаешься спортом, такой кайф, когда немножко даже поешь, не переешь, наступает в организме. А если день, особенно разбросанный, бывает раз в неделю, вообще не ем, когда на работе дежурю сутки. После этого дня, когда покушаешь, еще позанимаешься спортом, такой кайф во всем организме, передаваемый словами, вообще не все. Это все опыт личной жизни. Я же говорю, мы неосознанно запоминаем что-то, кому-то пригождается что-то. Передаем опыт друг от друга. Даже так вот кто скольз послушает, посмотрит, возможно, что-то подчеркнет для себя, какую-то информацию интересна. Вот так вот я и говорю уже. Не буду снова об этом. Почему-то я снова к размышлениям перешел, она уже заканчивает. 30, после 30 лет похудел, говорю, сейчас поддерживаю себя при том, что мне за 30 лет похудеть можно, то есть в любом возрасте, при желании, и возможности, знаниях, главное, информации нужно. При любом метаболизме, главное, знание, и все не передать, вот это вот то, что ешь. Одну, если будешь гречку есть небольшими порциями, ты явно похудешь. Ну как ты, с чего ты полнить будешь? Даже без особых занятий спортом, может, просто уборкой по дому. Похудеешь в любом возрасте, я вам говорю, гречку, но только чтобы ее кушать, вот, небольшими порциями, это надо такую силу воли. А чтобы ее съесть, как-то хоть говорю, пытаться съесть натурально, хоть не надо, вот уже вам делюсь секретами, личным опытом, личным жизнью. И все, кто смотришь на этих полных стримеров и так далее, что они мало двигаются, понятно, но, видимо, и едят много, а это, я уже не раз говорил, а это верный путь к полноте, если двигаться меньше, больше есть, сравняется, пополнить, набрать лишний вес. А если меньше кушать, больше двигаться, это означает постранить, похудеть, держать себя в форме. Вот это самое сложное, но возможно. Держать себя в форме. Все искусно. Постоянно жить. Ну, если уже научишься на это, даже если переешь, у меня такой бывает плюс-минус небольшой килограммов. Ну, у вас в целом при росте 1,90 м, я по чуть ли не шкаф, по 2 метра. 1,90 м с копейками. Вешу 70 килограмм уже в течение 5 лет. То есть у меня уже даже механизм, организм запрограммировались. Если начинаешь полнеть, чувствуешь и даже встаешь на весы, у меня у родителей, если у меня еще никак не могу привести, туда взвешиваюсь. Постоянно слежу за весом. Когда езжу к ним в гости, взвешиваюсь на весах, постоянно слежу. У меня всегда плюс-минус небольшой, 70, 75 килограмм, 65. Вот такой вот, 65, 70, 75. И я всегда это корректирую. Стараюсь около 70, это для меня уже отправная моя нормальная точка. Плюс-минус я стараюсь следить. Сейчас вот начал большой получки, явно чуть-чуть наберу. Это уже и так однозначно. Вот этих всех вот печенюшек для всех. Потому что они хоть и полезные, хоть и на фруктозе, вот все там, но жиры-то в них. Вот даже вот халва и так далее. Рис вот даже вот этот не полезен, бурый полезен. У меня простой белый рис. Полезнее черный рис, карбу или как он там. Бурый, серый, не шлифованный. Наберу снова небольшую массу. Я сейчас на массе, можно сказать. А потом снова сушить на сушке. Потом их теряю. Да. Приеду я точно уже буду за 70 с чем-то, когда в очередной раз гостиком приеду. Я приезжаю где-то раз в 3 месяца к ним в гости. Ну, редко, ну, хорошо, мы не близко живем. Вот, приезжаю к ним в гости раз в 3 месяца где-то. Родители, пока я сейчас усу. Живу здорово. Вот, взвешиваюсь и посмотрим. Уверен, что буду 75 с чем-то опять после того, как поднабрал, 75 с чем-то килограмм. Ну я это 5 килограмм снова сброшу и буду 70. Я уже знаю, буду все знаю, потому что так мой организм запрограммирован. Я снова на гречку перейду. Тогда вот таких видеороликов об еде у меня снова не будет много долго, потому что сейчас пока было чего потреть, я обозрел большой полочки. А потом гречку чую каждый день, да? Гречку каждый день ем. Гречку до творог. Ой, до кефир, ну, гречка, творог, кефир, мёд, каждый день. Чего его обозревать, конечно, я уже его обозревал и не раз в своих предыдущих видеороликах, в своих видео. А сейчас просто по празднику живота. Ну все, я пошел кушать. У меня уже еда там согревает, согрелась. Она должна комнатной температуре быть как раз. Согрелась в холодильник. Я уже все там приготовил, пошел на кухню кушать. Кстати, на кухне надо и кушать, а не здесь, не перед компьютером, чтобы у нас в состоянии спокойном, чтобы у нас организм, чтобы не передать порции вот эти вот. Ни в стрессе, ни так далее, ни перед телевизором, когда ты волнуешься, все там с героями, за своих персонажей, или когда видеоигры смотришь, или что там переживать. А в спокойном состоянии начала нужно успокоиться, а ты не переешь, контролировать, сколько ты порций будешь поедать, меньше думать, больше. Когда ты, как говорится, когда ты, когда я ем, я кухня,
Спокойствие там, где положено, на кухне. Я уже давно это понял, я объяснил. И вот еще, что я хотел сказать. Вот это вот занятие спортом, все это лучше, чем просто валяться, сидеть перед экранами мониторов, телевизоров или обжираться там. Вот это вот. Это мотивация, вот эти вот слова запоминаются. Ты их повторяешь, когда занимаешься. Лень побеждаешь свою. Это и есть стимул, мотивация. Вот вам, вспомните одну фразочку от Игоря Петровича Ренерации говорит. И вообще, будьте постоянно чем-то заняты в жизни. Это лучшее и верное средство от всего жизни. Работаю, самое работающее, доступное средство для всех. Найдите творческую работу, тоже хобби, и тогда у вас меньше останется времени только на жрачку и сидячий образ жизни. Это я даже сейчас шевелюсь, это творчество, хобби. Интересы, главное, в жизни найти какие-то, кроме еды. Тогда я вот иногда даже вообще раз в день не кушал, потому что некогда было кушать. Сидел тут, занимался видеотворчеством, ну, то есть вообще творчеством в интернете. Не в реальной жизни. Что не было времени больше на покушать, да. Раз в день всего ел, над кого заходил, тогда тоже меньше 70 килограмм весил, 68 где-то так, при росте 1,90 м. Вот, запоминайте, полезная информация. То есть постоянная самозанятость себя чем, самого же себя чем-то в жизни. Это не то, что полезно, это важная информация просто, которая может пригодиться кому-то. Вот, делимся информацией друг с другими. Вот так вся моя жизнь. Все из личного опыта, из личной жизни, а не просто так слова. Я-то откуда-то из интернета, нет, это личные слова. Из личного опыта тоже 35 лет прожил. И есть какие-то уже знания накопленные, жизненные, опыт и так далее. А на все эти, говорю, лайки, дизлайки, подписки, уже на английском стал, не раз на русском, мне все равно, потому что, говорю, уже многое повидал в жизни, многое перенес, испытал. К этому я уже ко всему отношусь спокойно, привычно, даже можно сказать спокойнее. Не то, что сказать привычно, а спокойно. Мне на это все равно. Лишь бы, говорю, поменьше негатива было. Вот негатив, так, секунду. Негатив, любой негатив на дух не переношу, потому что мне его хватило в жизни, вот почему. Потому что это моя душевная травма была, если уж так говорить. Вот и все, видите, даже скорбно об этом говорю. Я серьезно, абсолютно, я редко когда шучу в жизни. Может, серьезный человек. Ну как сказать, ну да, ну юмор понимаю, конечно, там, но мало там висит. Сегодня просто на веселе был немножко. Но... Нет, я не употребляю спиртный алкоголь, не веселе, потому что сдал экзамен, на хорошем настроении был, поэтому такое вот видео вышло начать. А сейчас там пришел на цвет, опять размышления многие, как обычно, все-таки втянул саму себя в это, сам себя затроллил, можно сказать. Вот, негатив я не люблю, так что кому не интересно, просто проходите мимо, оставляйте его при себе, все равно весь негатив я сразу же удаляю, авторов негатива баню. Я уже много забаненных людей уж не раз говорил, поэтому думайте, прежде чем что-то мне будете писать. Только конструктивная критика. По существу, что-то я все кашляю. Без нецензурной лексики и брани. Такое сразу уйдет. Там удалится и авторы тоже удалится, заблокируется. В общем, без наездов, переходов на личности, так сказать. Отпустим эту терминологию жаргонную. Ну ладно, все. Молодежный своим. Ладно, thank you. Спасибо всем за это. Больше добра и позитива, меньше негатива. Таким вот планом будет. В нашей жизни так этого мало. Еда ты немножко ждалась. Вот сам сварил все сделал. Да, я сам все варю, делаю, убираю по дому. Вообще был, наверное, замечательным мужем для любой девушки. Но что-то девушки мне всю жизнь всегда все отказывали. Видимо, смотрят только на внешность. Ну, сейчас, да, мало кому интересует какой-то внутри человек. Главное, чтобы я никогда был. Сейчас, ну, много девушек поэтому им отказывают многие. Ну, я уже где-то все уже 35 лет привык жить один, да куда уж дальше. Последняя вот раз во фармацевтику бегал, сейчас не знаю, пока само снова не влюблюсь, только какую-нибудь другую же девушку. Если это не получилось, потому что у нее другой есть мужик.
кем они уже собираются пожениться. Ну и будем же этим. Все равно я благодарен, потому что она изменила. Я умру в жизни, не буду повторять 100 раз, как это все произошло. Уже миллион видео было про это, по этому поводу. Не получилось и не получилось, все, отпустил эту ситуацию уже. И слава богу, стало полегче, ну когда еще постучать. 3 раза вообще, на. Да блин. Вот, не хочу возвращаться к прошлому, как говорится. Нет. А так бы, да, чудесно. Нужен был для любой девушки, женщины. Мне нравятся такие вот простые деревни, чтобы были с русскими волосами. Добрые, главное, внутри были. Вот так, в которые я влюбился. И в деревне тоже, чтобы как вот, ну как, простые девушки. Не курили, не пили, не матерились. Мне не нравится. Где всегда таких найдешь? А так сам, да, все варюсь. Стираю, убираю, это мне нравится, хоть чем-то постоянно занят. Это меня поддерживает так же, что не располнить снова калории, трата калорий, даже уборка по дому. Не матерюсь, стихотворение пишу, творчеством занимаюсь, видео творчеством и так далее. Стихотворение пишу, я вообще был бы просто чудесным чудо-супер мужем для любой девушки, женщины. У нас была бы огромная супер семья. Естественно, я бы любил свою девушку, женщину так, как ни один другой мужчина в мире. Я бы и стихотворение писал, я бы ее на руках писал, я бы сам ей все готовил. Всю жизнь бы так был, потому что я верный. Еще таких людей преданных поискать надо, как я. Верный как на работе, так и в своем видеотворчестве, даже вот сколько моему лет видеоканалу. Все равно продолжаю, некоторые забрасывают. А кто они там, как их называют, видеоканалы однодневки, забрасывают, начнут забрасывать, потому что я же нет. Продолжаю же, видите, больше 10 лет и не добраться. Помню, меня что только не было. Просили продать канал. Вот недавно написали тоже снова предложение. Продай свой видеоканал мне. Я говорю, да сейчас. Это для меня, говорю, видеоканал мой. Вот этот данный. Основной, Игорь Петрович. Но не увидели, что там подписчиков уже 5000. Все. Покупать хотят, чтобы развить свое направление. Ну и реклама там, наверное, рекламировать свои. Будут свои что-нибудь, товары какие-нибудь, еще. Я отказался, говорю, нет, не продается. Говорю, данный видеоканал у меня это все. Это моя жизнь, творчество и так далее. Он так всю жизнь, Игорь Петрович. Не продается. Все, короче, сразу отшил их. Так вот, да, занимался, говорю бы, девушкой видеотворчеством. Но видите, еще девушки сейчас не очень любят видеоблогеров, наверное. И предпринимаете, он что опять за все под влиянием СМИ. Что видеоблогеры все сумасшедшие. Я тоже немножко сумасшедший. Но, мимо из-за этого, да. А так бы, да, конечно, снимал бы наших детей, все кому это понравится, интернет, может, из-за этого еще брезгует. Вот, ну, видимо, из-за этого отказ у девушки. Я еще даже к девушкам-то с видео подходил тоже, с которым пытался построить все, что на видео у меня есть. Как построить, пытался отношения, познакомиться, все на видео. С видеокамеры кто посмотрит, какой-то журналист, что ли. Короче, вот, неправильно все делаю, поэтому не получаю. Кому понравится жизнь на показ, это вот есть Андрей Нефедов, он нашел себе такую же девушку, жену, такой же видеоблогер. Тоже она видеотворчеством занимается, и он. Они живут сейчас друг друга на видео записывают. У них целая семья видеоблогеров. Дети, наверное, тоже вот. Ну, вот такой тип людей. Ну, это же современное все. Если раньше занимались творчеством на бумаге, то сейчас все перенесли вот эти вот современники, творческие люди на цифровые носители. Я уже об этом как-то рассуждал, размышлял. Ну ладно, не буду. Сейчас такое время просто. Не все понимают это еще. До кого-то дойдет, ну, видимо, плотно. А может, до кого-то вообще не дойдет. Ну и ладно. У каждого своя жизнь. Не будем уже тебе данную тему знать. Все люди разные. У каждого своя жизнь, свои профессии и так далее. Все увлечения за них. Надо искать по интересам человека. Я тут полез вот кого-то к медикам. Ну, они совсем, они с красным дипломом операционным. Конечно, они не поймут видеоблогера. Мы совсем, я уж теперь-то понял, спустя некоторое время, что мы не пара. Куда мое образование идет? Плохо на тройке учился, мне тяжело давалось учеба, в деревне отучился, когда жил у бабушки, ну не буду сказать, еле справился, на тройке вытянул, и она на красным дипломом закончила. Конечно, мы не пара, я теперь понимаю, я какой-то видеоблогер, так вот, занимаюсь этим вот творчеством, как можно сказать, в кавычках дурака валяю, не знаю, валяю, дурака или нет, это лично моя занятие, и она всем, конечно, не пара, теперь ты уже понял. У нас когда-то не помню, умная девушка, я кто? Как она сказала, ты вообще говорит никто. В чем-то она права. Я простой человек просто. Деревенский, не знаю, дворник, курьер, вот две мои работы. У меня реальность. А в виртуале просто видеоблогер.
просто творческое, работа или самозанятый себя чем-то в свое свободное время провождения. Или как занятие самого себя чем-то в свое свободное время. Чтобы не было скучно, борьба с временем, так, с одиночеством. Ну, как-то так. Ну, наверное, на этом. Борьба со скукой, с временем, с одиночеством. И т.д. и т.п. в подобном духе. Ключи. Сейчас многие, кто занимается ее творчеством. Ну, каждого просто разные направления, когда интерес. У меня вот как-то такой свой братня. Все по чуть-чуть, так сказать. Поэтому называется мой данный канал. Все из жизни интересно. Очень много интересов. Про настроение радости личности. Очень много. Так бы, да, думаю, моя бы девушка с моей была бы счастлива, потому что я бы на руках я таскал, стихи бы писал. Я не пью вообще, не употребляю спирт, у меня алкогольный опыт, я вообще не курю с детства, я не хочу начинать. Я не знаю даже, что это такое, надеюсь, что это к счастью. Вот, занимаюсь спортом постоянно, поддерживаю свое здоровье. Ну да, не знаю, что мне уже 35 лет, это, видимо, сразу на категорию вас отталкивает, какие-то вам не нравятся девушки, естественно. За 18 лет, за 20 даже. Потом что еще? С русскими волосами, да, я сказал, что простые, добрые девушки. Вот поэтому не совпадение десятки таких найдешь. Чтобы искренне, действительно было доброе внутри. Работали вас даже. И не ленилась, лентяек вообще не ленилась. Заботилась о себе. Вот, а я, да, тоже о себе забочусь. Ну как, веду здоровый образ жизни. Стараюсь, по крайней мере. Совсем не употребляю практически нецензурную брань. Ну, редко когда. Не употребляю спиртные алкоголь, содержащие напитки, я уже сказал, не курю. Занимаюсь спортом, творчеством. Пишу стихотворение, обговорю этой девушке, своей писал бы постоянно стихотворение. Любил бы ее так, как ни один мужчина в мире, это точно. Вот. Не любил бы наших детей, если бы появились семья. Вот. Ну, думаю, счастлива была бы женщина, если бы любая абсолютно. Работаю, не пью, не курю, не гуляю. Ну, как гуляю, прогуливаться люблю. На смысле, на природе, на улице. Спортом занимаюсь, что еще надо, не знаю, квартира есть, работы несколько, три штуки, даже две, реально. Ну да, мало оплачиваем, поэтому вот, сейчас больше при деньгах где-то. И автомобиля еще нет. Вот, к сожалению, да, приходится пешком все ходить. Это же экономить для здоровья, блин, по всему городу. Поэтому вот, из этого не получается, что нужно со временем поколения? Конечно же, успешно для этого. Поэтому я сам-то даже особо из-за этого и не... это больная тема, не буду ее развивать. Из-за этого не хочу свою семью тоже мучить. Вот почему я одинок в такой нищете. Девушки это все знают, поэтому ищут себе богатых людей, тоже можно понять, кстати, со стороны. Я это понимаю сейчас. Потому что, возможно, даже думают больше не только о себе, но и о своих детях, о будущей семье. Что жить в достатке или в недостатке, вот, в нищете. Есть же разница? Есть. Жить или выживать, это есть разница. Еще охота сказать, со мной любая бы девушка была, естественно, стройной формой. Я бы не допустил, чтобы моя жена страдала от лишнего веса и от болезней, связанных с этим. Все из жизненного опыта. Так что, просто бы не позволил, чтобы моя семья страдала. Ну так как я простой нищий, простой дворник, но душой, как у меня ВКонтакте написано даже. На моем аватарке, на моей фотографии, точнее, подпись. Простой нищий, но душой. Вот, поэтому я себе не позволю заводить семью в нищете, пока не стану богатым. Ну, а я, наверное, такая уже привычка такая, что на этой профессии работаю, что-то проходит время, никуда не зря. Привык уже 15 лет на одной работе работать, либо привычки все подряд. Вот, стабильность, а то бывает, что уйдешь, но там где хорошо, там где меня нет. Место потеряешь, ты сюда уже не вернешься. А тут все друг друга уже знаем и работаем, поэтому вот как-то стабильность. Вот. Поэтому как-то так. А так, да, простой нищий, но душой. А я в душа мало помню, но деньги нужны. Обеспеченность. Но это тоже можно понять, почему. Для благополучия семьи и так далее. Тоже понимаю, все понимаю. Много. Принесет он много. Возраст не значит, понимаешь. Это все можно понять. Я к этому отношусь спокойно. Понимание.
так узнаю, что было. Да, подумаю, потом только голосом мысль выбегаешься. Еще да, я забыл сказать, что я люблю петь, танцевать в свободное время. Мы со своей семьей пели, танцевали, фильмы снимали. Вообще были бы просто супер замечательная, счастливая, самая супер замечательная семья в мире. Такой семьи бы просто другой не нашлось бы. Стали бы очень самыми супер вообще семьей. Не знаю, все такое позитивное, ведь человек внутри с эмоциями, с настроением человек. Так что не удержать им, наверное, раз эмоции. Под контролем. Именно из-за этого отпугивает некоторых людей, кто первый раз со мной знакомится. Отпугивает людей не только внешним видом. Внутри-то я, конечно, позитив, а снаружи-то я выгляжу, это, унылым, меланхолик, все это дело. Не важно, получше, главное, что внутри мало кто может посмотреть человеку душу, выглянуть и видеть. Ну, другие, мало кто может другим человеком, ну, то есть, никто не может чувствовать и видеть так же, как кроме тебя самого, как за других людей. Но только там смотреть душу другим людям мало кто сможет. Я страшный снаружи, но добрый внутри. Как-то так. В этом весь Игорь Петрович. Ну ладно, все, до свидания.